Ми не повинні допустити хаосу і безладдя в нашому місті. Таким був головний лейтмотив загальноміського мітингу, що відбувся сьогодні у кривому розі біля стадіону Металург. Свою думку про ситуацію, що склалася у місті останніми днями, городяни висловлювали ще до початку мітингу. Ті методи, які використовують активісти Криворізького Євромайдану, аби домогтися відставки влади, люди вважають незаконними. посторонние люди, которые захватили исполком, непонятно на каком, значит, чем, на что они опираются. Пусть они сказали, что они хотят. Можно решить это все мирным путем, чтобы наши дети и внуки росли спокойно. Заезжие группы сюда приехали, решили устраивать здесь, устанавливать свои порядки. Тот бардак, который они там устроили, ну, иначе как бардаком это не назовешь. Я засуджую, що до виконкому вчора прийшли, захватили цей виконком, сіли собі на переднє сидіння і вони кричать, чого вони хочуть, люди. Не ясно, чого вони хочуть. Хочеться всіх закликати до миру, до єдинства. І якщо ми маємо якісь претензії одне до одного, давайте їх виказувати просто толерантно. Мені больно дивитися, що відбувається у нас на Україні. в частности в Нюропетровске, а теперь уже и в нашем родном городе Кривом Роге. Буквально три дня назад начались события в Крыму. Люди, которые затеяли эту грязную игру, не дают себе отчет, чем это все может закончиться. Поэтому здесь я сегодня на этом митинге, чтобы выразить свое недовольство состоянием нашего в нашем городе, в нашей стране, и просить всех людей о том, чтобы они рассуждали правильно не может неделегированная часть населения города отвечать в связи с какими-то своими собственными там взглядами, да, пусть это их взгляды, никто на них не претендует, но тем не менее... Эээ, Давить на остальных, да, заставлять делать такими какими-то своими действиями, нас подчиняться Большинство в городе нет. Есть абсолютно законные пути. Это законы о местном самоуправлении, законы о всеукраинском местном референдуме. Это то, что должно выноситься на обсуждение, пожалуйста, обсуждаем. На митинг собрались представники трудовых коллективов, громадских организаций, профспилок, ветераны войны и працы, молодь. Першим выступает народный депутат Украины Костянтин Павлов. Мы, жители Кривого Рога, выступаем за сохранение мира и стабильности в нашем родном городе. Мы выступаем против противоправных действий тех, кто несет в наш город произвол, разруху и другие негативные явления. Дорогие криворожане! Наш земляк Александр Юрьевич Вилкул никуда не уехал. Он ни на секунду не покидал границы нашей страны. И сейчас перед назначением нового состава Кабинета Министров он тоже находится на рабочем месте. И невзирая на трудности, сложную ситуацию, продолжает руководить процессом обеспечения стабильной работы. Системы жизнеобеспечения нашей страны. В дома украинцев стабильно подается тепло. Вода, свет, газ. Оперативные службы спасателей обеспечивают реагирование на чрезвычайные ситуации. Работает транспорт. Поверьте, он очень хотел быть сегодня с нами. Но в столь сложнейшей ситуации он не может позволить себе уехать из Киева. Но просил передать, что верит вам, верит в вас, верит в вашу мудрость и в то, что мы вместе в состоянии сохранить мир и стабильность на нашей криворожской земле. Потому что прежде всего мы криворожане, невзирая на политические убеждения и другие убеждения, которые присущи многонациональной стране. Дорогие земляки, Прежде всего мы должны защитить жителей нашего города, наших ветеранов, наших детей. Мы должны сохранить правдивую историю нашего народа и сохранить нашей святыни памятники героям Великой Отечественной войны. Мы должны обеспечить стабильное будущее нашей молодежи и нашим детям, потому что они верят в нас и поддерживают нас. Должны быть обеспечена стабильная работа криворожских предприятий, потому что дестабилизация может привести к катастрофическим последствиям не только для экономики нашего города, а и для нашей родной соборной Украины. Мы призываем сегодня тех, кто находится в нашем городе с целью дестабилизации ситуации в, нашей, в нашем родном Криворожье, с целью посеять хаос Раздор и панику среди населения с просьбой немедленно покинуть границы нашего города. Здесь собрался, собрался трудовой люд, на, который, на плечах которого лежит колоссальная ответственность за будущее, наше, за будущее нашего города и будущее нашей страны. Мы защитим наш Кривбас! Про нинішню ситуацію та атмосферу, яка панує в споруді головного органу влади міста, розповів секретар міськради Сергій Маляренко. Роботники із полкома мені написали 28 колективних заявлень на кожному заявленні 5 до 20 підписів, де написано Сергій Васильович, якщо ти руководитель, забезпеч нам, щоб ми без угрози для життя і для здоров'я могли працювати. чтобы нам не мешали, нас не отвлекали. Я не могу им сейчас это обеспечить. Дорогие друзья, я, я хочу сразу сказать, что мы против радикализма. Мы против того, чтобы где-то совершались какие-то противоправные действия. Но я прошу в резолюцию нашего митинга записать, чтобы те, кто незаконно находятся в здании городского совета и его исполкома, немедленно покинули это здание и дали возможность работать, продуктивно работать депутатам и городскому совету. Самое такое вот, что меня зацепило и никогда не отпустит, это то, что мэра нашего города выбирали горожане. На выборах 2010 года за него проголосовало 61% голосующих. И э, для сравнения, я вот готовясь к этому выступлению, пролистал э, рейтинги там по прошлым выборам тех лидеров Евромайдана, которых я видел в исполкоме. Вот. То вот хочу вам сказать, что там цифры в районе э, 2000 голосов, там 600 голосов, полторы тысячи голосов. То есть вот такое количество стоит за теми людьми на выборах, которые пришли. Ну вот в зале горсовета их было 250 где-то в среднем человек. Ну пусть на улице еще, ну пусть их было тысяча. Но нельзя сравнивать с тем количеством голосов, которые были отданы жителями нашего города Юрию Григорьевичу, депутатам-мажоритарщикам. Поэтому я никогда не смирюсь с тем, что по желанию нескольких человек, которые, ну понятно, не голосовали за нас, ну так и шо, а теперь они говорят, ну вот теперь уходите, вы нам не нравитесь. Я думаю, это неправильно, и поэтому я с этим никогда не смирюсь. И я очень признателен, что я сейчас перед собой вижу людей, ну, в районе 10 тысяч человек сюда пришло для того, чтобы поддержать. И я теперь понимаю, что все, что мы делаем и за что мы стоим, это не зря. Жителям города это надо. В это время дестабилизации мы должны проявить наш криворожский характер. Нам нельзя допустить, чтобы нарушилась работа наших городских служб. Нам нужно обеспечить порядок на наших улицах. А беспорядки уже начались. Рушатся памятники. Хотя многие криворожане на это не согласны. Произошел захват горосполкома. Криворожские городские власти всегда работали открыто и были готовы к конструктивному диалогу. Они и сейчас готовы к этому конструктивному диалогу и активной работе с общественностью. Но диалог должен быть конструктивным. У нас особенный город огромные промышленные предприятия. Ими нужно уметь управлять. И инфраструктурой такого огромного города сейчас очень тяжелое положение. Не успокаивается Майдан. Начались проблемы в Крыму. И поэтому наша основная задача – обеспечить порядок в родном нашем Кривом Гроге. Серед майже 600 тысяч населения есть одна категория людей, которые горели в танках, Які мерзли в окопах, які крокували важкими фронтовими дорогами, це учасники бойових дій, це учасники Великої Вітчизняної війни. Вони найбільш вразливі, вони потребують захисту і вони вимагають зробити все, все, що можна і не можна, щоб був мир і порядок, щоб більше не проливалося. кров братьев украинцев. И я Кривий ріг сможет быть таким экономичным оплотом нашей независимой Украины, лишь при одній условии. Тут должен быть порядок. Активисты Майдана, используя искреннее желание людей в справедливости и лучшей жизни, сегодня пытаются лишить город легитимно избранной власти. Так что же это нам с вами даст? Неужели от того, что остановится работа жилищно-коммунальных предприятий, от того, что будет под угрозой работа учебных заведений, детских садов, больниц, общественного транспорта, нам с вами станет легче жить? Неужели этого мы с вами хотим? Вандалы хотят у нас сейчас нарушить наш порядок и спокойствие в городе. Вандалы рушат наш город. В Долгинцевском районе разрушен памятник Ленину. 22 февраля после очередного собрания Майдана на 95-м квартале радикально настроенная агрессивная группа лиц направилась рушить памятник Ленину, который находится на проспекте Металлургов. Я вместе со своими товарищами-коммунистами, объединением боротьба и другими гражданами нашего города, которым не было безразлична судьба нашего города, стояла и отстаивала этот памятник. Мы были без масок и без средств защиты. Но мирные так называемые граждане пришли к нам в масках и с дубинками в руках. Их ничего не останавливало. Они били женщин, они разбрасывали людей старшего поколения. Они использовали электрошокеры, бросали нам под ноги петарды. Одному молодому человеку разбили голову. Вот это вот называется демократическая теперь Украина. Вот это и есть лицо неужели европейской страны. Я призываю всех вас объединяться для того, чтобы сохранить порядок в нашем городе. Несколько сотен людей захватили здание нашего горосполкома с претензиями возглавлять власть в городе, с претензиями возглавлять правоохранительные органы, с претензиями руководить или рулить, как там звучит. Я пытался объяснить, как по закону проходят выборы, отставки, недоверие, прочие вещи, никто ничего не слышит. То есть это люди, которые на волне каких-то эмоций пытаются руководить или командовать, или что-то подобное. Это бред. Я уверен, что все вы здравые люди. Настоящие криворожане, труженики, студенты, преподаватели, творческая интеллигенция, спортсмены, производственники, профсоюзники, все на свете криворожане, настоящие нормальные люди, здравые, вы, я уверен, разделяете такую точку зрения, что это все нам не нужно в нашем городе, это все неправильно, это все незаконно. Вы знаете, никакие действия, никакие слова, никакие поступки не могут оправдать человеческую кровь, тем более человеческую жизнь. А мы с вами, к большущему сожалению, уже до этого дожили. А оправдания этому нет, не было, и быть не может. И так будет это точно. История и все, кому положено дадут этому оценку, и я убежден, все получат по заслугам так, как это должно быть. У меня есть много людей, знакомых, близких мне у которых жизнь так сложилась, что половина семьи, половина родных на Западе, сами здесь, другие на Востоке, поверьте, и на Западе основная масса людей ⁇ это нормальные, уравновешенные, адекватные люди. Но радикализм, он есть, был и к большому сожалению будет, а сейчас для него очень благодатная почва. Не поддавайтесь эмоциям, думайте, что делаете, и тогда все будет в порядке. Вы знаете, криворжане всегда славились своей сплоченностью. Всегда так было и так будет, и в этом ни капельки не сомневаюсь. А то, что нужно делать сейчас, так это надо просто не поддаваться на провокации. Добра вам и терпения, дорогие земляки. Хочу сказать одно. Прошу прийти к конструктивному разговору. Потому что на сегодняшний день сложилась такая обстановка, что могут стать предприятия, коммунальные, частные предприятия, садики, школы, больницы, независимо от э, взглядов политических, потому что все предприниматели, как всегда, относятся к какой-то политической партии. Очень хотелось бы, чтобы мы услышали все друг друга. Есть Верховная Рада, которая в ближайшем времени примет какой-то закон, надеюсь, закон о выборах. И мы можем прийти и на законных основаниях избрать тех людей, которыми считаем достойными. Я хочу, чтобы в каждой нашей семье в наших горожан воцарился мир и спокойствие в душе, чтобы завтра мы все с вами были уверены в завтрашнем дне. У меня кажется, что просто от темноты, от незнания вообще все это происходит. Вот занимают здание горисполкома. Я смотрю, когда э, съемка происходила, говорили люди молодые, они первый раз вообще туда зашли. Они почему-то считают, что это политическая какая-то часть здания, которое занимается политикой. Это хозяйственники, которые выполняют, ну, вывоз мусора, чтобы включили лампочки, чтобы нам было нормально, вода приходила в наши дома и, и, и на улице, чтобы отопление было. Понимаете? Это хозяйственники, которые помогают нам, по сути, дышать нормально в городе. Я не понимаю вообще смысла занять горисполком и что-то требовать. Требовать что? Прекращение работы, чтобы все ушли, чтобы ничего не работало, чтобы не увозили мусор. Это, это в принципе от незнания и, наверное, все-таки от ну, вот неведания. И этой черно... темнотой, необразованностью пользуются те, ну, кому это на руку. Вы знаете, сегодня предприятие наше работает. Тяжело, плохо, но мы работаем. И вы знаете, я вам скажу, что я был вчера в исполкоме, позавчера, вы знаете, я не увидел там ни в зале, ни в помещении, ни одного шахтера. Ни одного столевара, ни одного рабочего, ни одного из комбинатов города. Я не увидел там ни одного человека с нашего предприятия. А почему? Да потому что люди заняты работой. Они работают и делают все для благополучия нашего города. Я обращаюсь к Юрию Григорьевичу Вилку. Юрий Григорьевич, не идите на поводу этих требований. Ни в коем случае. К горсовету тоже. Мы все избраны народом. Мы не допустим на нашей криворожской земле брата убийства. Молодежь хочет, чтобы в нашем городе была стабильность, было спокойствие, а нас держат в страхе. Все видят, как наш город прогрессирует. Все видят, как наш город преображается с каждым месяцем он становится лучше. Так что же мы делаем не так? Нам не, нужен, не нужна деградация. Нам не нужно валить памятники. Мы должны созидать. Я считаю, что все требования радикально настроенных жителей Кривого Рога должны решаться в правовом поле. Коллеги, я считаю, что у всех может быть свое мнение относительно действия власти. Я был с Юрием Григорьевичем в 2010 году. Я помню каждый тезис его программы. Я вижу, что в нашем городе реализовано 85% того, о чем мы говорили в 2010 году. Я не готов видеть радикально настроенных людей в городском совете. Я хочу, чтобы город жил. Желаю всем вам выдержки, терпения. Мы победим. Участники митинга ухвалили резолюцию, в которой высунули ряд вимог. Первое: беспределу должен быть положен конец. Виновные в нем должны понести законное наказание. Должна быть восстановлена нормальная работа и прекращено любое давление на все органы местного самоуправления Кривого Рога. Ми висловлюємо довіру законно обраним землякам, міському голові і депутатському корпусу. Говориться в резолюції. Необхідно забезпечити стабільність роботи підприємств Кривбасу, адже наше місто найбільший економічний центр країни. Основою будь-якої політичної громадської діяльності повинні непорушно бути конституція і закони України. Будь-який відступ від них повинен розцінюватися як спроба протиправних антиукраїнських дій. Міліція і прокуратура повинні жорстко реагувати на будь-які протиправні дії. Всім стороннім особам негайно звільнити будівлю міськвиконкому і дати можливість безперешкодно проводити сесії міської ради та роботу виконавчого комітету. Хочете, ми проголосуємо за цю резолюцію. Голосуємо, хто за? Відразу після мітингу текст резолюції був переданий представникам Криворізького євромайдану.